Паха! А. Бля, братух, здорово! Че ты, здорово, ребят! А от бульдога вам привет! Обрежьте поцелуй, нахуй! Да ладно, кого? Таньку? Тебя, дурак, бля! Андрюша! Андрюша! Ку-ку, мой мальчик! Бульдог, не кури спящих в постели, блядь, паскудник! Ребята, сигареты купил им дорогие сегодня, Казбек, блядь. Пожароопасность, блядь. Да, в лесу, блядь, нельзя. Первого по нельзя, блядь. Сейчас опять нужно ухаживать. Оба, вот такая штучка у тебя. А, все, бульдога, блядь, дома. Устал гулять, блядь. Ноги сгорят. Печку всю. Бульдог, ты что, блядь? Бульдог горит с ног, нахуй. Ноги-то убери, блядь. Ноги-то убери. А самое главное, ребята, у него деньги, шапки. Пускай ноги сгорят, но деньги останутся, нахуй. Ну, рыжий запомнил, где деньги лежат. Да нахуй мне эти деньги не нужны, блядь, надо сейчас ноги вытаскивать. У рыжего хули тут бухла сейчас с дедом дохуя, блядь. Им... Сосиски можно делать, ноги, блядь, поглодаем, нахуй. Ноги сидите, нахуй. Да не, нахуй, он сейчас все тапочки сожгет, нахуй. Андрюха, убирай, блядь, ноги. Сейчас рыжий уберет, нахуй. Ну, как рыжий, сейчас он... Давай, рыжий, в другую сторону колени ему загни. Рыжик, как кузнечика загни его, нахуй, в другую сторону, блядь. Ух. Давай, загибай ему, нахуй. На плечи ему ножки. Опа, и все, нахуй. Бульдог, выебываться будешь, выеби тебя, Вовка, нахуй. Все, иди давай. Все, на север, нахуй, а мы уйдем на север, блядь. А он сейчас не видит, не хочет туриться. Ты сейчас, бульдог, через лоб смотри сюда, нахуй. И все будешь видеть, нахуй. Я-то на севере сидел. Сидел? Ну, блядь, сука. Вовка взял бульдога из компании, вычеркнул, нахуй. Бульдог сейчас нихуя не видит, что творится за столом. Бульдог. Как ебаный. Давай, дедушка, садись, насаживай, не матерись. Дед, тебе не идет материться, ты мужик такой нормальный, блядь. Справедливый, нахуй. Дед, ты за что сидел? Вот потом произвести будешь посуду. За воровство? Да. У тебя одна ходка была-то? Эй, нахуй даже не бухти. Опачки, нахуй, все. Чтоб вообще ничего не видел. Заебал, нахуй. Я отхуярил. Эй, свет? Так ты женщина. Ну, ходка одна у тебя была или что? Да. Я у меня было видел. Это. Надзор был. Не мужику. Вот я. Вот здесь? Там в Тюмени. Где ты меня там закопаешь? Там в Тюмени передавай привет, может, кто-нибудь тебя знает. Там спрашивали, где в Тюмени там жил, блядь. Самой Тюмени жил? Да. На Киевской. На Киевской? А я там ни разу не был. Улица какая? Киевская. У меня там... Улица какая? Киевская. Киевская. А улица? Не, у меня там 70. Это... Ну, а улица какая? Киевская. Ебал ты, блядь. Не, ну серьезно, улица Киевская, что ли? Да. Ага. Ну тебя там кто не знает? Да хуясно. Да баха нормально. Когда-то был, блядь. Спит и курит, блядь. Спит и курит, блядь. Это стыка. Не вот, курина. Дед, дай Женьке, пускай он еще этот кастрюлю помоет сразу, хули. Да вот там вон и есть все кружки чистые. Где у вас стол? Дед, блядь. Вот. Она вообще эту трубочку, знаете, чтобы Вовка как из трубочки пил, так, коктейль. Хуяс, бутылочку пустил так с утра. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Это как его? Надо это. Блядь, темная, что ли, ебаная. Да, нормально, пойдем. Нихуя себе, блядь. Поедем. Вот, Вовчик, давай, Вовчик, ты, блядь, любишь пиво с пивом? А где, блядь? Где-то тут. Что вообще было? Не надо ему соль, блядь, нихуя. Он без соли, ему соль это вредно, да, Рыжик? Это я. Блядь! Че, горит, нахуй? Ты че Рыжиков поджег? Давай, давай, давай. Уже, за сосисками-то. Пахнет, начало. Блядь, он заебал, блядь. Сука, вот так вот, ребята, горит, блядь. Падла, блядь. Потом, блядь, езди опять же рулон, блядь, и лечи, блядь. Ну, так это... Андрюха не видели? Не, нихуя. Видели его, говорит, он у сестры живет где-то. А, заблазал все-таки. Блядь, опять сука бросил бучок. Сука. Ты заебал, блядь, бульдог, нахуй. В сторону, нахуй, пусть не курит пьяный, нахуй. Пьяный в постели. Он еще такой, выплевывает, нахуй, ну-ка, бульдог, блядь, сука, падла. Смотри, переверни. Все, нахуй, бульдог. Выкидывай, нахуй. Все, я выкинул. Постели любят покурить. Да, блядь, бульдог, на, кури. Нахуй нужно. Сгоришь, нахуй. Да охуеть можно, блядь.
Кури. Вот это палочки кури. Их можно, блядь, их не загоришь, нахуй. Несгораемая, блядь. Да. Хоть не загоришь. Кури ее, блядь, спокойно, нахуй. А то нихуя плюется, плюется. Ладно, мы хоть здесь. Называется испаритель, блядь. Да. Обычная, нахуй, палочка. Да. Ребята, мы не курим и куриво курить запрещаем вам, нахуй. Вон, пускай лучше палочки курит. То приятнее для здоровья, не сгорит и ничего. Бля, кури, кури, блядь. Что ты шарит-то? Это не хватает. Андрюха. Это, как его не хватает? Да это кружки. Андрюха. Две или три. Красивые. Мне нравится. Ну все, ребят, теперь можно спокойно, видите, знаешь, что он не сгорит, нахуй. Короче, у вас новенький бомж нихуя не выжил. Который? Про которого говорили, блядь. Я хуй его знаю. Я не... Да-да. Давай истреплю. Я вылью тогда, нахуй, блядь. Выливай. Не, рыжий, я тебе вылью. Да. Рыжий, ты меня темненькая, блядь. Я тебе, блядь, вылью, нахуй. Подписчики убьют, нихуя, блядь. Сейчас скажи, на шампур, нахуй, дедушка наколет тебя, нахуй, за пиво, блядь. Бурдок, ты что, блядь, сигаретку взял? Кури быстро ее. Кури ее. Кури, кури давай, блядь. Ты что, блядь? Да кури, спать лягишь. Давай выкинем, блядь. На. Давайте, давайте, помогу тебе курить. На, сам кури. На. Да хуёво, да, я кури. Стол машину, он уже, блядь, в ногах уже был, блядь. Нахурился? Вот молодец. Всё, давай, спи. Всё, в дровах. Ебучий колючий. Ахуй. Ебучий колючий, ебучий. Я обалдею. Ну, всем привет, и это, подписчикам привет. Хорошо, давай, дедушка, молодец. А да. Деда? Да, деда. Деда тут вот у нас, вот дед. Дед один жил два дня, блядь, да? А что, за грибами не ходили? Какие ну, сейчас за маслятами пойдем. Какие вы сейчас? У нас лето быстро пробегает, блядь. Да. Зима, зима, хуяк, лето, блядь. Вовка, ты переворачивай хоть немножко. Ну, в копилу пьет ему некогда, блядь, да? Романтика, блядь. Да ничего, вроде как. Доебал я эту романтику. Почему? Не любишь? Почему? На природе, блядь. Ты хоть их это, ты хоть жил в этой нормально с бабой 30 лет. Поехала к сыну и подохла. От сердца какой-то этот, тромб оторвался. А, Бестовская, да? Да. Так она меня с Тюмени привезла сюда. Ага. Ой, ладно, мне хоть это не грызет. Так она туда уехала и там умерла, что ли? В поезде. А, ты что-то говорил, да-да-да. В поезде умерла. Баба-то хорошая была. Ты хочешь на кладбище? А где у тебя, блядь? Там остались в квартире, что ли? Где? Да вообще нету, нахуй. А куда они делись? Продал, что ли, или что, пропил? Кого? Документы. Проснулся, нахуй, в подъезде. Ни документов. Не, а как в подъезд оказался? Забухал, что ли? Конечно. Конечно, а что? А как в подъезде раз буханул, хоп, уснул, хули. Карманы на ветер, нахуй. Напились все, нажрались. Рыжий, это понятно, постоянно, бля, так и хуярит, нахуй, паскудник, нахуй. А я что? Ты тоже? Себя. Не, рыжий то больше пьет тебе. Да мало... он-то больше, то я понимаю. Но я ты-то, там... ты-то слабак в алкоголе. Ты хоть 3 года пьешь, рыжий-то, блядь, лет 10 уже пьет, да, рыжий? Да не, немножко побольше. Да, видишь, а ты-то хули, ты 4-й год всего пьешь, ты слабак, нахуй. Да я-то хули только салага. Только начал бичевать. А рыжий тебе хоть подсказывает, нечем, помогает, нет? Да. Не, если бы я бичевал, блядь, я бы сдох, блядь, с вами уже наш. Не. Нет? Не. Не смог бы. А сдох бы съели бы, да? Не, ну разделывать его не буду. Бульдог, деньги не потеряй в шапке. Ну что делать, блядь, долго еще нет будешь? Да вот. Давай это, Вовка, мыло где, блядь, руки помоем. Вон вода. Иди мой. Рыжему нельзя руки мыть, у него есть подошва. Он когда пьяный, он на четырех... Я ему, блядь, говорю, да. Детским кремом мажь руки. Нихуя не мажет. Ну, пускай хоть письку мажет тогда, блядь. Да хули, да, руки-то, руки-то, видишь, потресканы. Не, понятно, но, рыжий, скажи, ты когда напьешься, на четырех костях ходишь, правильно? На четырех ногах, нахуй. Подошва нужна, подошва нужна, блядь. Скажи, а смою, нахуй, никак не пойдет, блядь, пораню руки, правильно, Вовка? Ты же дед, вот, смотри. Я всю жизнь проработал трактористом. Так а ты, блядь, по-моему, как Вовка столько лет, ты будешь такой же ходить с подошвой на руках? У тебя... Так я ходил, знаешь, у меня вон. Руки вон нормальные. Вовка... Когти немножко. Вовку птеродактиль называют, нахуй. Нормальные да, руки. Да,
Давай вон кремом маш. Щелкни, еду, шелбан нахуй, едим, ногтем. Там у Пашки болгарка была, блядь, может, ебанем, блядь? Не, там надо не болгарка, там газорезка, надо. Гелетина, блядь. Дед, ловка! Ты, дед, ты бы хоть бы ногти ему отгрыз бы, что ли ему, блядь? Мило. Не, а дед... Я того отпилю. Дед взял бы ему, блядь, намочил бы, размочил бы, откусил бы ему ногти, нахуй. А то Вов как птеродатель уже по деревьям лазит уже, паскудник, нахуй. Ох, идет. Все, птеродатель прилетел, на пиво ебнул с водочки, все, заебись. Я не знаю, как его пиво пьют, я его, сука, не люблю. А ты попробуй, ты уже не пьешь, да и все. Дед, ты, блядь, до конца, блядь, насаживайте, хоть не до конца, ну, возьми, блядь, на пол Федора, блядь. Да, что скажи, блядь, я, блядь, 70 лет нахуй. Ты двоечник-то себя ведешь. Да, понял. Ты двоечник. Вот так вот, нахуй, все. Вот видите, Женя сразу понимает. Дед ему ножиком помахнул, нахуй. Все, сам осаживай, нахуй. И все, блядь. Их вот сюда складывай, деда. Да, потом сидите, нахуй. Потом их вон туда. Они и из кишки сделаны, натуральный целлофан это. И вы потом сидите, да и все. Наверное, знаем. Ну, вот, дед, правильно. Хули ты учишь опять? Вообще, нас... Поросенка спиздим, нахуй, похуй. Да, дед? Да, сколько их перепиздил, блядь. Дед, сейчас, сейчас на статью наговоришь, ну, да, блядь. Завтра приедет товарищ полицейский и арестует тебя, нахуй. За свиней-то. А, нихуя не арестовывай. 500 рублей, идите нахуй. А я тебе 600 дал, блядь. Знаешь, сколько это стоит, чтобы в это идти? 1800. Куда? Ну, вот туда. Я хуй их знаю. Туда, где спать. Нам с тобой по 500 рублей уже выписали. А у нас с тобой уже... И там перешли дорогу. Когда? Недавно, что недавно. Хули мы с воскресенья ебашим и ебашим. Когда я вас привез-то? Да. Я же вам тут... А вы утро значку забрали здесь? Домой, говорю, к тебе приду. Мы ее выжили. Дед, блядь, нихуя, блядь, не боится, нахуй. А что бояться-то? Скоро меня на кладбище. Да куда тебе на кладбище? Тебя здесь в рыжий здесь закопают, нахуй, крест поставят, и все, он как... Кого? Там он крест стоит, чей крест стоит, когда дорогу ешь? Собака. Это собачка. Ну, надо, нахуй, поправить могилку, надо все сделать. А если рыжий дед умрет, тоже закопаешь вот здесь? В яме, блин. Дед, если он помрет. Если дед умрет, закопаю. И съешь. Не съем, но закопаю, красивую могилку сделаю. А гроб ему надо схватить хоть, он из досок, блядь, хоть. Какой гроб будет? По-татарски кровей. Чё, блядь, вон кресло, в кресле похоронишь его, нахуй. Нет. Сидя, нахуй. Как этого, мумию, блядь. Не мумию. А, блядь. Будет. Я пойду коверчик найду. В ковер его заверну. И стоя, нахуй. И раз. Так он же русский, говорит, он не татарин же. Или татарин-то нет? Нахуя будет по-татарски кровей. Русский? Будешь, наверное, как татарин похоронен, видишь, говорит. Нет. Стоя, нахуй. В ковре. Вот ковер как раз на нем сидишь. Тебя также закопают рыжий в нем. Закатаем. Нахуй. И пиздец, дед. Блять, так что не возит. А бульдог устал, да? Нахуй. Пока. А. Ну что там хоть эти попыщики-то говорят? Что говорят? Говорят, дедушка молодец, нахуй. Еще бы где-то нахуй почаще посылал бы всех так. Мне нравится, как ты нахуй говоришь. Да идите нахуй. Вот такой. Да это, блядь, так, что ты, шутя же пошли, что ты. Слово скажи, да идите нахуй. Пожалуйста, блядь. Нет. Нет? Пошел нахуй, скажи, да? Не нет, буду. Нет, никогда не скажу. А, цыка. Да пошел ты нахуй. Сейчас она напьется, блядь, все скажет. Спасибо. Скажу. Сейчас напьется. Спасибо. Нахуй. Спасибо. Пошел, Женька, ты нахуй. Вот дай я тебе одну загадку. 25 рублей разменяй на 10. Да ты, дед, уже рассказывал, столько не надо. А дед, отгадай загадку. Кем женщина не может стать? Мужиком. Нет. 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 Можно сейчас бабы, блядь, полы меняют, блядь, там пиздец ему что-то. Да все меняют. Кем не может быть? Женщина? Письку нахуй, нет. Блядь, это. Нет. Она же писька, она же. Нет. С кем? Нет. Писька. О, блядь, живая писька, живая. А вот я думаю, охуеть. Я думаю, с евреем она не может. Нет. Я тебе догадал, ты не выдал, я тебе сказал же потом. Не говори знаю. Быстро. Дед, я тебе говорил уже, не ври. Давай. Ну, не писька. Помню. Она такая. Дед, подумай. Природная. Не смогу. Природа это сильная штучка. С ней шутить нельзя. Подумай, дед. Если пошутить. Кем не может быть женщина? Не могу. А кем может женщина быть? Не может быть. А, не может быть. Мужиком. Да, блядь, ты сказал, может. Ладно. Священником. Не может. А, нет, вообще-то могут.
Свищем. Потому что у них сейчас... Вот, я не сказал же, блядь, Трос, ты что забываешь? Они у них сейчас, эти, каких хрен, их поймешь их там. Ну, дед, берешь сейчас сиськи-то хоть? 70 лет и хули его уже. Все. Тебе ровно 70? 70 лет, да. Или 71? 50 лет. Вот, он 25 июня. Было, так еще будет 25 июня, то сегодня май. Будет 70 лет. А, я сейчас 9, а ты еще сопляк, нахуй. Да вообще сопляк. Давай его переворачивай, переворачивай. У вас там огня нет, даже сиськи не могут зажариться. Блин. Нормально. Нихуя тут зато угли есть, нахуй. Они его на углях заебись. Едет катер этот такой. Только лишь бы не в костер. Дед, только не в костер. Умоляю. На коврике можно. Христа, Христа Бога прошу, да? У Рыжего даже три, в трико штаны запроводите в носки. Он-то, блядь, ты... родился в 71-м. Угу. Да. А я в 69-м уже окончил трактористом. А что, научил бы Рыжего на тракторе ездить, блядь? Может, уем бы тракторы? Ну их нахуй, блядь. Нахуй. Они, наверное, трилевые. Я все... Всю лесопилку нахуй снесли, блядь. Я сам весь в мазуте был. Нахуй. Вот сейчас вот хорошо. Дед, а что на работу не идешь, не устроишься? Какая ему работа? Какая? Не, не мне, мне люди просто спрашивают, чего вот они не работают? Пошли бы работали, почему не работаешь? Угу. Мне 70 лет, кто возьмет меня? Паха! Не хочу свои руки прикладывать. Ну вот, видишь, молодец, вот так вот. А то люди, видишь, что все переживают, думают, вы, блядь, хули, бичи, бичи, вас никто, это, на работу не работаете, вот жалко вас, блядь. Ага. Вот и скажи, ты... Старому 70 лет. Ей, куда вот, когда, вот, когда у Женьки, нахуй, вот когда у Женьки дома спизил, у котельника у Женьки когда спизил, надо, блядь, фамилию чепить. Станок, когда спизил у него, вот тогда заебись. Буду знать, кто любит. Сейчас съебну. Сейчас буду знать, кто ебнет. Ладно, ты говори. Мне понравился, блядь. Кушай, дед. Ты что, кушай, блядь. Давай, давай, толкай. Давай, давай. Нахуя, блядь, вам покупаю жрать-то, блядь, вы не ждете нихуя. Бульдог, давай просыпайся кушать. Андрюшка, просыпайся кушать быстро. Вообще, вообще. Просыпайся кушать, вставай. Да поспи. Пашка, Паха, ты здесь? Здорово. Как дела-то у тебя? Да, блядь. Давно здесь находишься? Нет? Ладно. Давно здесь? Нет? Я хуй поймешь, нахуй. Ты что, сам пришел сюда или кто притащил тебя? Там, сам пошел. Сам пришел? Что, прямо сам ушел, что ли? Я понимаю, да, нахуй. Давно пришел ты, нет? Че, оружие? Че там нахуй? Давай нахуй наливай. О, блядь, злой какой стал. Тут, блядь, вон, пожалуйста, пей, чуть не хочу, блядь, ёпта мать. Жека, Жека еще, блядь. Ты че, ебанулся, что ли, вообще нахуй? Я? Давай, бульдог, потихонечку на четырех костях иди. Бульдог, не вставай на две кости, иди на четырех. На четырех иди, нахуй. Там деда нахуй идет. Дед, убирай нахуй, да шампунь, нахуй, сейчас, сука, блядь, нахуй, нахуй, блядь, оденется. Дед бульдога записка, блядь, щупает, сука, вот паскудник. На, масло. Вон, масло, вон, бери, бери. Да, нет, блядь, масло профсоюзное, блядь. Вот, тихо, тихо, тихо. Ничего, нахуй так масло, маслом напугал его. Вот, масло, не ест он масло, видишь, как он убежал от него. Давай масло. Как черт от ладана, нахуй. Это пиздец. Поспи, поспи немножко, поспи, поспи, поспи. Нихуя орешки ешь, блядь. Жека, ну, на, ты масло. Чё? Чё там? Масло на, блядь. Какое масло? Похуй, блядь, на масло, блядь, пальцы ложит, сука. Может, протрезвеет, нахуй, паскудник. Чё, я нормальный, нахуй? Дедушка, бери горчицу, ты горчицу любишь. Нет, вон тарелки доставай, горчицу, майонез, блядь, бери. На. Нет, ему сними нахуй, а то он, блядь, еще. Давай ему, ну, грызи сосиску. Горячо? Сосиска, че? На. Кустарный. Да, это, в руки, блядь. Базуки. На Шанхае нахуй находишься. Ухи, блядь. Положил. Блядь, жри, блядь. Тебе нахуй мясо давай, блядь, сука. Бульдог, у тебя шапки, деньги не потеряй. Эй, нахуй, рыжий сегодня иди. Смотри. О, на, покурил, блядь, ты устал, наверное, блядь, на, ешь. Жека. Вовка, и так, блядь, сигареты не вытягивай изо рта, блядь. Паха. Кепки, на, рыжий, дети кепка, кстати. Проебал. Вон сосиска у тебя, ты на ней сидишь уже. Киси, нахуй, два, к ним, блядь. Бульдог, хороший один хлеб ты есть, вон сосиску возьми. Вон сосиска лежит у тебя, на тарелочке, можешь сказать.
Вот. Бери ее. Вот, прям взял ее, все, молодец. Давай, ешь быстро. Паскудник, блядь. Нихуя не хочешь. Рыжиков есть, нахуй. Блять, трезвый, сука, был, блядь. Даже, блядь, пол бутылки не выпил уже, блядь, пьяный, нахуй. Давай, кушай быстро. Да не, я-то еще нормально вроде. Давай вам хлебушек бери. Откуси, съесть только немножко, бульдог, блядь. Ты заебал, блядь. Давай быстро, если ты его пинешь, это не ешь нихуя. Ежать нихуя. Да. Да нормально, нахуй. Давай ешь, блядь, быстро, нахуй, паскудни. Дедушка и то он даже ест. Да, дедушка? Да. Где потерялся? Всем этим привет. Подписчикам. Подписчикам. Дай бог вам здоровья. Какое здоровье, нахуй. Так вот, нахуй, ребята. Да ебал ты, блядь, не ебал. Давай! Жень, давай копилку. Корми. Давай копилку открывай, нахуй. Жень, покормит тебя тут. Нихуя знаком закусил. Бульдог, шапку не потеряй. Там у тебя деньги, блядь, лежат. Что, наш копчировался, поедешь? Не, сегодня не поедем уже. Не поедет. Они что-то не занят, ничего. Сегодня здесь вам. Где я, блядь? Вон шапки там все деньги выпали, блядь. Рыжий, прими эти деньги жадно. Бульдог, деньги вон выпали у тебя, блядь. Заебал, нахуй. Деньги выпали, бульдог, блядь, заебал. Да я хуя. Забери его. Да вон они, блядь, прям локтем на них, сука. Где? Да заебал, блядь, сука, как он, блядь, сейчас. Давай, давай. Я хуя. Не, это бульдоговский, нельзя их. На, бульдог, тебе в ширинку их, нахуй. Вон ему в яйца засунь. Давай в яйца засовывай деньги, бульдог. Вовка все равно. О! Нихуя себе! Ты что? Как поймал? Бульдог, засунь их в трусы! Бульдог, в трусы! Какой нахуй, да? Я сейчас нахуй этого, сука, засуну, будет. Рыжий! Ты заебал! Я не рыжий, нахуй! Дай где проебал, нахуй! Я не рыжий, я Вовка! Да! Владимир! Андреевич! Да! Тезка, блядь! Владимир Владимирович Путина, да? Танька, нет. Она не моя. Скажи, пошел ты нахуй. Да нет у меня. Не давай, блядь. Да. Если не будешь, я тебе, блядь, наливать не буду, блядь. Соси. Я просто могу. Все, гуляй, сучу. Во. Этот ешь, а я нет. Меня нету зубов. Блядь, хоть по... Я Жеки, нахуй. Я одурел, что? Иди дай бульдогу. Бульдог, он любит огурцы, нахуй. На, чтобы... Бульдог, только лежа не ешь, да. Попадаешься, а бульдогу похуй, он в любом положении может есть. Он проглотил. Руками, блядь, хоть держи, сука, подавишься, блядь. У меня деньги в руках, он не может. Бульдог, сука, блядь, вставай, падла, блядь. Вставай, блядь. Падла. Давай, деду, через силу, нахуй, я на хвост наступлю ему. Давай я на хвост наступлю ему. Дед. Дома. Меня не уважаешь, что ли? Похуй, нахуй. Сука, скажи, блядь. Твоего брата, блядь, нашел. Всех нашел, давай. Деньги не потеряй. Блядь, надо потом после кищи. Дай ему рассольчик его пить, нахуй. Давай, блядь. Давай, блядь, ешь, блядь, заебал, блядь. Рассовывай ему, залей туда в рот. Открывай, блядь. Открывай. Хули нахуй. Печку, блядь, свою открывай, блядь. Не печку, комод. Комод. Давай. Бульдог, видите, в другой компании, по-другому, за другим столом сидит. Бери банку, блядь, дай. Бери ему в руки, блядь. Он не хочет... Сеструха, блядь, разорвала бы его сейчас здесь. О, все, заебись, бульдог. По усам текло, а в рот попало, блядь. Я сижу за другим столом. Давай, привет этому столику передай, от своего столика. Скажи, вам привет всем. Вот так вот, от моего столика всем привет. Нет, ты бульдогу столику передал. Бульдог, видишь, на другом столике сидит сейчас. Как у вас это называется? Кафе одуванчик, блядь? Бульдог-то в натуре одуванчик. Бульдог, сосиску возьми, съешь. Вкусные огурчики. Жидкость для дрожжика, нахуй. Вы хоть не ебаните, блядь. Это, дед, если мало ли сырые дрова будут, потом подожгете здесь, а? Им. Только не пейте это парафин. И не пролейте, блядь. А то, блядь, загорите нахуй, блядь. Дом спалите, блядь, хуй нахуй. Бульдог. А еще. Андрюша! Андрюхи, заебись. Там. Женя, это. Андрюха! Ты че, блядь, торопишься-то, блядь? Огурец не пошел ему.
Андрюха, блевани. Поблюй. Андрюха, сказали, соси его, не ешь, блядь. Я говорю, сегодня блевал. Ты блевал сегодня? Я проблюсь. Будь здоров, Андрей. Андрей, деньги. Будь здоров. Чё это хуй? Шампура тебе прииби. Давай сосиску съешь. А ты тут что сидишь? Скушай. Будь здоров, блядь. Будь здоров. Давай, ешь сосиску. Дай бог тебе. Давай, дай бог здоровья. Давай, Андрюшка, кушай сосиску. Я тебя... Давай, давай. На 30 лет старт. Вкусно? Вкусно сосиски дед готовит? Ага, да. Вот дедушка, блядь. Скажи, хуй вам, а не хлебушка, нахуй. Вовка творог ест, блядь, с дедом, нахуй. Рыжий, блядь. Рыжий. Я тебе не рыжий, нахуй. Он Владимир. Он Владимир, нахуй. Вовка. Убрал нахуй. Дальше грызин нахуй, зубами нахуй. Он шампуром нахуй. Хуячо. Ты чё, блядь? Женька, еще холестерином поедят, блядь. Травить бомжей хочешь, блядь, майонезом. Дед не ест майонез, блядь. Это водоэмульсионка, блядь. Нормально. Андрюшка! Давай, вставай. Иди к нам за столик. Иди к нам за столик, Андрюха. Да пусть он. Пускай за своим столиком сидит. А там уже накрыли. Кормишь. А, давай. Да, уже. Ой, убери, блядь, руками нахуй. Где сигареты идут? Ты вот заебал курить, блядь. Паша, в сигареты больше не возьмем, заебал, мать. Вау, сосиски пускай лучше грызет. Давай, курит. Бульдог, бульдог. Встал, блядь. Бульдог деньгами. А деньги держит крепко, блядь. Батя, да ты что там, блядь? На, ешь, блядь. О! Замолчал хоть наконец-то. Заебал. Заебал ты меня кормить, сука. Подожди. Да, пускай нахуй стул нахуй роет нахуй. Кто? Нихуя тебе еще стол накрыть. Пошел ты нахуй после этого. Да, дед? Да нихуя, накрывай сам. Да, скажи, пошли его нахуй, скажи, дед. Пошел ты нахуй, скажи, бурдок. Вот ты, блядь. Зомби, блядь, да? Охуевший, да? Охуел нахуй совсем. Бульдогу похуй. Бульдог кушает. И никого не слушает нахуй. Да, бульдог? Ну, блядь, ну как. Приятного аппетита, Андрей. Андрюша, приятного аппетита. Вова, тебе тоже приятного аппетита. Спасибо. Дедушка, тебе тоже приятного аппетита. Спасибо. Андрюха, это... Да, ты что там? Да нихуя. Да. И луку мешок скажи, да, нахуй? Вот ты нахуй начал тебе приготовить. Хочешь, готовь. Хочешь? У тебя деньги есть, деду заплати, он, блядь, приготовит тебе, да, дед? Ну, блядь, бульдог, ты что хлебом бросаешься, паскудник? Сейчас... Ничего страшного. Рыжий. Он сейчас напьется, нахуй, вы у него деньги за то, что он мусор, деньги заберете у него, да и все хуй. Он все равно не вспомнит потом. Не, я не буду. Не, рыжий заберет потом, что он выронит.